ты вот такого хочешь? Давай, дай два. Давай я два куплю. Что ты выбрала, Тася, покажи? А, вон еще там. Это что? Это киндер, а вот это жвачки. Тут есть вкус кока-колы, жвачка. Сколько там, Милочка? и Посмотри, бекон. чтобы я сразу достала денежку. Всем привет! Вы на канале Тазики ТВ. Сегодня открою вот такой вот веселый киндер. Мы его купили в Duty Free. Сейчас я его буду открывать. Бабушка, поможешь? Где ты сейчас? Я сейчас лечу в самолете, а потом просто полечу на море. А сейчас я полечу в Турцию. А вот у нас самолеты задерживаются. Бабушка вот у меня уже распаковала. Тут раз пачка киндеров, два, три. Сама игрушка. Смотрите, какие киндеры. Вот такие. Сейчас попробуем. А вот такая сама игрушка. Вот рюкзачок такой. Теперь туда можно что-то ложить и завязывать, и потом мы едем на море. А еще что ты купила? Я еще купила жвачки. Они есть такие же у Сени, только Сеня мне красную не показывала. А сейчас я ее попробую. И вот они, жвачки. Вот эту я не пробовала. Бабушка, помоги. А шоколадки не будешь покупать? Сейчас попробуем. Шоколад. Так, она вот такая. Домой завтра, да. Вот такая она внутри. Вкусная. Вкусная. Мне так тяжело разговаривать. Наш самолет сегодня взлетит. На, держи. Ну, не знаю. Вот первая жвачка. А вот розовая. Вот вторая. А вот третья. Сейчас я попробую вот такую жвачку. Так. Ой. Бабушка, помоги открыть. Уже начал взлететь, а я уже ем вот такие печеньки вкусные. Вот видите, вот тут свет включили, так мы сейчас будем, наверное, взлетать. Вот слышите, звенит. Я их не могу открыть, если честно. Эти печеньки вкусные. А собачку ты покормила свою? Да. Она уже и попила. А вот такая собачка. Такая я и прическу гладила. Вот смотрите, я их открыть не могу. Тут что-то они как-то запечатаны, или скотчем, или чем. Я не знаю, зачем такой скотч. Вот такие они настоящие. Вот такие три цвета. Какой вам больше нравится? Коричневый, красный или розовый? Мне нравится красный. Это мой любимый цвет. Мы уже летим. Вот такая дождливая. Еще гроза шла, знаете. Поэтому такая погода.